Пожалуйста. Темою моєго проєкту на індивідуальній роботі було стискання даних із втратами. Дану роботу було виконано в дж, так як там великий об'єм роботи ну, саме з математикою та матрицями. Ціль роботи було створити програму, що зменшує розмір зображення, а при цьому втрачає його якість. І ось у нас є. Зображення, там де ми показуємо, що в хідні дані у нас приймаються сприймаються кількість гармонік, від яких залежить ступінь втрат у зображення, та ми можемо обрати назву зображення із списку. І на виході ми отримуємо повідомлення про хід виконання роботи, отримуємо саму функцію, за якою обчислюються наші дані. Коефіцієнт стискання і зображення до та після перетворення. От, ось, і декілька результатів цієї програми можемо зараз побачити. Це результат при 100 гармоніках, далі результат при 165 гармоніках та при 200. І ще я взяла. Одне зображення, там були намальовані просто чорно-сірі лінії, і при 100 гармоніках ми бачимо, що зображення майже ну, не втрачає якості, а при 161 ну, взагалі майже відповідає оригіналу. На этом все. Uh, спасибо. Хотелось бы видеть работающее программное обеспечение. Uh, так как оно на сайте, то я могу показать только на властном ноутбуке. Uh, значит, что не хватает? Нам не хватает uh, сети, так? Да. ну так, пожалуйста, к любому ноутбуку, где интернет дотягивается. Прошу. Выбираем и смотрим. можем выбрать количество гармоний. Вот, Допустим, выбираем 150. И у нас тут по умолчанию стоит фотография. Мы можем другую фотографию выбрать. И она будет ее считать. -нажала. Угу. Смотрим. Что является индикацией того, что какой-то процесс идет. Долго ее Мы можем еще раз запустить. Mm -hmm. Вот, она тут по умолчанию уже стоит. Количество гармоник 100 и название фотографии. Ой, изображение фото 3. И вот мы видим, что изображение уже загружено, его размеры и дальше ход нашей операции. Ну, хода пока не видать. Значит, явно, явно требуется для пользователя, ну вот пользователь перед вашим программным обеспечением чувствует себя кем? Наверное, что-то что, -то, что -то не начало работать, да? Ага. Вот у вас появилось следующее, что что-то вычислено, да? Да. Наверное, пользователю разумно было бы время от времени, как говорится, какая-то индикация, что процесс идет. Хоть кручащиеся часы. Вот в таком плане. Так. Вот вы вычислили гармоники. А дальше? Сейчас она их ну, вычисляет. И дальше она их должна вывести. Ожидаем. Угу. Следующий шаг. Вот, О, рассчитано. В в да, не маленькая. Рассчитываем новые данные изображения. Угу. и, и прекрасно давайте посмотрим коэффициент сжатия что о чем у вас говорит что ну, он относит размер исходной картинки к размеру полученной и чему это примерно равняется в десятичной дроби ну это примерно равняется сейчас 2 целых 8 десятых, да, ну, вы хотите сказать, так. да? Ну что ж, спасибо. Так есть. Итак, по вашему программному обеспечению, судя по всему, видна одна из основных проблем. Это скоростные характеристики. Да? При том, что тоже те же самые действия выполняет любая программа, которая пытается сохранить формат LGTB но времени на это требуется существенно меньше. Mm -hmm. а, какие вы можете предпринять действия для увеличения скорости? Можно как-то доработать алгоритм, чтобы она не производила много вычислений. Чтобы вместо обычного преобразования было быстрое, да? Да. Yeah. Хорошо, спасибо.